Всем привет! С вами Даня. Это видео само появилось на глазах, потому что 22 августа наша хозяйка гуляла по бульвару, где проходила ярмарка в честь дня города. И она вообще никак не ожидала увидеть там догов. Они продавались только в одном месте, и там их было около 8 штук. Она выбрала максимально разных догов, и сегодня я их вам покажу и расскажу о них. Вот это спонтанное начало, даже, наверное, ничего не поняли. В общем-то, суть этого видео рассказать о моих 3 новых догах, которых я приобрела 22 августа. Ну что ж, начнем. И представляю вашему вниманию первый дог – это немецкая овчарка. Всем привет, я Тревор. Я из 32 выпуска. И так как у нас журнала нет, то все картинки будут появляться на экране. И, к сожалению, ошейника тоже не осталось. Мой журнал выглядит вот так. А ошейник выполнен в горчичном цвете, отделанный темно-коричневой лентой. На официальном сайте The Dog Collection дог описывают так. Немецкая овчарка популярна во всем мире и как служебная собака, и как домашний питомец. Эта порода соединяет в себе красоту, ум, смелость, преданность и хорошую обучаемость. Но чтобы она полностью реализовала свой потенциал, ей нужно серьезно заниматься. Немецкую овчарку знают и любят. Ушки торчком, умные глаза, грациозная походка и преданность. В то же время этой собаке нужна твердая хозяйская рука. Большинство овчарок либо черные, либо всех оттенков, коричневого с черными пятнами. У породы шерсть либо средней длины, либо длинношерстная. Первым заводчиком считается Макс фон Штефаниц, который в 1899 году приобрел собаку по кличке Хорант фон Графат, вроде бы так произносится, который стал родоначальником породы. Вот такой я забавный. И следующая собачка – это золотистый ретривер. Всем привет, я Луиза, и я из 23 выпуска. Вот так выглядит мой журнал и ошейник с косточкой. И вот что обо мне сказано на сайте. Я золотистый ретривер, добродушная и открытая натура, одна из самых популярных пород. Я очень красивая, трудолюбивая и легко обучаемая собака, а также превосходный компаньон для людей, нуждающихся в помощнике. У золотистого ретривера очень красивая мягкая шерсть. Слово «золотистый» подразумевает множество оттенков, от бледно-кремового до золотисто-коричневого. Впервые порода выведена во второй половине 19 века сэром Дадли Марджори Бэнксом, который задался целью получить идеальную подружейную собаку. Он приобрел щенка ретривера у сапожника в Брайтоне, и в 1903 году порода была выведена и зарегистрирована. Вот такая я. И третья собака, по моему мнению, самая необычная здесь – боксер. Всем привет, я Джастик. Джастик, Бобик, Джастик. И нет, не Джастик Бобик, как вы подумали, просто Джастик. Я из 37 выпуска. У меня вот такой журнал, и рядом с журналом лежит дог, на котором одет ошейник. У меня очень большая черная мордочка, и поэтому хозяйка посчитала, что я самый необычный. Мускулистая фигура, пружинистая походка и постоянно виляющий хвост. Это немецкий боксер. Необыкновенно энергичная и жизнерадостная собачка. Уи! Характерная особенность боксера – это квадратная рельефная морда с чуть выступающей ниже челюстью. Это охранная собака, но при правильном обучении она станет замечательным компаньоном. Окрас боксерской собаки – рыжий или тигровый. Допускаются белоотметины на голове, груди и лапах. Родина боксера – Германия. Впервые появился к концу 19 века. Посмотрите, какой я приколдесный. Что ж, знакомьтесь, это немецкая овчарка Тревор, это золотистый ретривер Луиза, и это немецкий боксер Джастик. А я Даня. И это были все мои 3 новых дога. Пишите в комментариях, какой дог вам понравился больше всего. И может быть у вас есть какой-то из этих догов. И если да, то как их зовут? Мне будет очень интересно почитать. Теперь вы сможете часто их видеть на моем канале. Думаю, это заслуживает лайка. Подписывайтесь на канал. И всем спасибо большое за просмотр.
С вами были Тревор, Луиза, Джастик и Даня. Всем пока!